Привет, братцы. Решил показать вам очередное изделие. Я как-то говорил, что спрашивал, есть ли такая штука, листья собирать. Нигде в Ютубе не нашел. Никто ничего тут не предложил. Видимо, не было. Ну, вот я решил что-то сам придумать. Вот здесь вот хотел сделать треугольником, но потом подумал и взял вот эту штуку, засунул этот профиль, приварил вот эту штуку на петлях, петли вот так вот поднимается, свободный ход. Так, сделал эту рамку из профиля. Вот эту балку пришлось добавить, потому что когда опускаешь на плавающий режим, ну, этой высоты не хватало, вот этой. Поэтому пришлось приварить вот эту еще, чтобы опустить на пружинах тоже. Вот. Начал собирать. Вот эти планки у меня были вот здесь вот. Ну, сразу забивалось, и вот эти планочки не давали сделать набор мусора, листвы. Ну, я их пробил сюда повыше. Попробовал, стало лучше. Но, однако, собирает всякую мелочь, много забивается. Вот теперь хочу через одну отрезать их. Вот. И посмотреть. А если из этого ничего не получится. Вот я купил на рынке вилы картофельные. Больше не было. 4 штуки только нашел. Сейчас еще 5-е найду. Ну, желательно, конечно, вот такие здесь расстояния поменьше, а здесь побольше. Но можно прутики наварить стальные, упругие, можно выйти из положения. Вот, если из этого ничего не получится, приварю их и посмотрю, что получится. Так, это тоже я говорил, у меня вот плавающие, вот болтики, туда пропущен прут, вот этот прут. А этот прут одеты вот эти куски трубы. Раз, два и три куска. Вот на них и они и болтаются. Когда опускаешь навеску, они вот так вот дотягиваются и пружина держится. Вот такая конструкция. Так, сейчас отрежу, посмотрю, что получится. Если из этого ничего не получится, если даже из этого ничего не получится, возьму вот сюда, поставлю на картон вентилятор, вот, сделаю раструб и буду гонять вентилятором. Вентилятор у меня есть. Сейчас покажу. Вентилятор есть. Вот этот вентилятор. Сниму двигатель и буду крутить его через кардан. Сделаю кожух и буду воздухом гонять. Вот такое вот дело, братцы. Вот. Посмотрим, что получится. Всем всего хорошего.